Всем привет, вы на канале Алекса Провижн, и сегодня я с вами сыграю в такой вот аппарат. У меня 4 попытки, стоимость игры 50 копеек. Давай так вот. Вот мишка лежит боком, красиво, идеально прицелились. Ну, нет, он даже вот так вот видели. Давайте пробовать, который сидит мишка за голову. Давайте. Жмите, отвернусь. Ну? Блин, почти мы выиграли. Мы его вытянули. У нас остались 2 попытки, мы его, может, возможно, выиграем. Да, ну так вот давайте. Так вот давайте. Да, ну. Давай. Наконец-то мы выиграли одного мишку. Только что-то с ним не так, походу. Давайте попробуем еще одну игрушку выиграть. Вот этого может мишку. Ну давайте пробовать мишку утягивать. 1, 2, 3. Нет, он даже не остался. Ребята, я в итоге выиграл такого вот мишку из этого вот аппарата. Наверное, кто-то очень много напроигрывал, и я наконец-то выиграла этого медведя. Ну, немножко порваны, но это ничего страшного.